По французской стороне на чужой планете предстоит учиться тебе в университете. Не хочу учиться, а хочу жениться. Что ты хочешь, мне дома не сидится. Лучше ехать на Евросибирской столице. Сказочка моя непривычная, скоро будут здесь певцы заграничные. Выбирай любого, все оплачу. Не хочу учиться, а хочу жениться. Ты чё такая дерзкая, а? 16 сантиметров под внутри малыш платует. Готовить не умеет, зато как танцует. Ее фасад парней интересует. Селфи в инстаграм, do it. Увел ее из клуба, теперь пора спешить. Багажник и прохладно, прошу меня простить. Живи тут прав, тебя эта причина веская. Слышь, ты чё такая дерзкая, а?